Bonjour mes chers amis, aujourd'hui je vais commencer ma conversation sur les achats, sur le magasin et sur le marché. Êtes-vous prêts? Commençons. Здравствуйте, мои хорошие. Сегодня я хочу записать для вас очень полезный урок, и был запрос как-то связанный с магазином. То есть мы каждый день совершаем какие-то покупки, совершаем какие-то, можно так сказать, замечательные заказы в интернет-магазинах. В общем, все. Каждый день нас окружает, и мы вертимся в этой сфере, и она, конечно же, разговорная. То есть мы сегодня поговорим конкретно про покупки, как будет вот эта вся тема на французском языке, то есть и магазин, и покупатель, и продавать. То есть эта тема конкретно магазин. Ну что же, поехали. Le magasin. Le magasin. Магазин. Так, бутик. В данном случае разговор идет про одежду, да, то есть магазин одежды. La boutique, la boutique, la boutique. Молодцы. Супермаркет. Le supermarché, le supermarché, le supermarché. Рынок. Le marché, le marché, le marché. Молодцы. Так, деньги. L'argent, это самое важное, да, в теме магазина, да, в покупках. L'argent, l'argent, l'argent. Продавец. Le vendeur, le vendeur. От слова продавать. Продавать во французском языке vendre, мы дальше это изучим. И получается le vendeur, le vendeur. Продавщица. La vendeuse, la vendeuse. Молодцы. Так, покупатель. Un acheteur, un acheteur, un acheteur. Молодцы. Как видите, сегодня я подготовила такую презентацию в старинном виде, старинный магазин, да. Тут у нас продается всякая вкуснятина. Я решила подобрать такой вот фон. Un acheteur. Покупательница. Une acheteuse. Une acheteuse. Меня часто спрашивают, как запомнить артикли женского или мужского рода. Я могу сказать то, что женский и мужской род во французском языке полностью совпадает с одушевленными предметами в русском языке. Если покупатель – это мужской род и одушевленная, да, мы говорим un acheteur. А если покупательница, она женского рода, она одушевленная, и получается une acheteuse. Так, касса. La caisse, la caisse, la caisse. Молодцы. Так, тележка. Un caddie, un caddie, un caddie. Так, очередь. Ну куда же без этого? Мы постоянно стоим в очередях для того, чтобы пробраться к кассам, да? La queue, la queue. Дословно слово queue – это хвост. Да, занимать очередь – это faire la queue, то есть делать хвост. То есть queue – это хвост, и во французском языке считается еще очередь, потому что сама по себе очередь – это как бы хвост, да. La queue, молодцы. Так, весы, ну это в данном случае, когда мы идем на рынок, la balance, la balance, la balance, молодцы. Цена, le prix, le prix, le prix, великолепно. Так, покупка. Un achat, un achat, un achat. Молодцы. Так, скидка. La réduction, la réduction. Вообще réduction имеет очень много значений. Оно и снижение, убавление, да, то есть на снижение пошло. И в данном случае это еще и скидки. Но во французском языке также есть тоже много слов, связанных со скидками, но чаще всего вот это употребляется. La réduction, la réduction. Так, дальше. Теперь мы добрались именно к действиям. То есть, какие глаголы нам помогут эту тему полностью сделать, да? Именно глаголы для того, чтобы купить, продать, заплатить, да, такие глаголы. Покупать. Acheter, acheter, acheter. Здесь нет ничего удивительного. Глагол первой группы. Спрягается он практически как первая группа. Есть, правда, небольшой, можно так сказать, значок там ставится, но я думаю, сегодня мы не будем его разбирать. Так, дальше. Продавать. Vendre, vendre. Представитель третьей группы, потому что вы поняли, что у него на конце заговариваюсь. Платить. Payer, payer,
payer. Это представитель первой группы, но есть кое-какие исключения здесь, и мы разберем сегодня. Payer, платить, payer. Угу. Так, делать покупки, faire les courses, faire les courses. Это одно значение. Есть еще faire les commissions. Безумно красивое значение, но я решила взять это. Faire les courses, faire les courses. Молодцы. Так, и как я обещала, грамматический урок небольшой, да, мы разбираем глагол payer, платить. Мы сегодня его будем разбирать непосредственно в настоящем времени, в présent. Так, значит, что у нас здесь? Как вы видите, что здесь er, мы убираем, как всегда, er и добавляем наше любимое окончание es, ons, ez, ent. Но как вы видите, что здесь не везде пишется основа py, да, py, или, как я говорю, pau, это в письменном виде. Здесь будет сначала писаться везде и, кроме ну и ву. И в ну и ву там будет y. Понятно, то есть вот поэтому исключение глагол. А дальше добавляется окончание es, ons, ez, ent. Так, дальше, продавать. Ну, здесь просто представитель третьей группы. Как я говорила, то, что у третьей группы у некоторых можно просто-напросто убирать то есть RE, ну что ж такое, сегодня заговариваюсь с этим, значит, RE, и мы просто пишем, значит, SS, нулевое окончание, ONS, EZ, ENT. Как вы видите, буква D сохраняется. Будет vendes, vendes, vend, vendons, vendez, vendent. Не пугайтесь, это как пишется. А теперь мы читаем как нужно. Je vends, tu vends, ils vendent, nous vendons, vous vendez, elles vendent. Еще раз. Je vends, tu vends, ils vendent, nous vendons, vous vendez, elles vendent. Très bien. Так, ну что же, не могу я отпустить вас сегодня же в магазин, тему, и мы должны составить предложение на эту тему. Я делаю покупки каждый день. Впрочем, можно заменить местоимение «я» на другого представителя, я, ты, он, и неважно. Je fais les courses chaque jour. Je fais les courses chaque jour. Давайте вместе. Je fais les courses chaque jour. Так, она идет на кассу, чтобы оплатить покупки. Elle va à la caisse pour payer les achats. Elle va à la caisse pour payer les achats. Elle va à la caisse pour payer les achats. Elle va à la caisse pour payer les achats. Так, дальше. Сегодня есть большие скидки в магазинах. Да, здесь у меня, правда, небольшая опечаточка, где réduction, не поставила значка. Aujourd'hui, il y a les grandes réductions. Aujourd'hui, il y a les grandes réductions. Aujourd'hui, il y a les grandes réductions. Отлично. Возьми тележку, чтобы положить продукты. Prends le caddie pour mettre les produits. Давайте вместе. Prends le caddie pour mettre les produits. Prends le caddie pour mettre les produits. Так, в кошельке у Пети, да, есть достаточно денег. То есть, это как бы предложение, которое может быть стать примером, моделью, да, то есть в моем кошельке достаточно денег, в моем кошельке мало, много денег. То есть вот такая вот конструкция. Dans le porte-monnaie de Pierre, il y a assez d'argent. Dans le porte-monnaie de Pierre, il y a assez d'argent. Dans le porte-monnaie de Pierre, il y a assez d'argent. Et voilà, nous avons fini notre leçon. J'espère que ma leçon vous a donné beaucoup de plaisir et j'espère que mes leçons vous donnent le bonheur parce que je suis heureuse de lire vos commentaires. Ну что же, мои хорошие, на этой нотке я хочу закончить тему про магазин. Я думаю, что я раскрыла эту тему на 100%. Она разговорная, она интересная. Мы постоянно ходим за покупками, что-то покупаем, и нам необходимо знать. Есть такое понятие, как в любом языке, необходимо знать. То есть я всегда, когда что-то пытаюсь сделать, я все сопоставляю с нашим повседневным миром, да, то есть это важно, мы это узнаем, мы это делаем каждый день, получается, и если это разговорная тема, значит это важно. Если это каждый день с нами происходит, значит срочно нужно записать на это урок. Ну что же, я надеюсь, вам понравилось сегодняшнее видео, и если вы хотите заговорить по-французски самостоятельно
и без репетитора, быстро и легко, не тратя время на курсы, на какие-то кружки, то в описании под видео я рекомендую вам скачать бесплатно курс французского языка. Это универсальная программа, которая позволит вам свободно задавать все французские вопросы. Там их более 200 вопросов. Также научиться отвечать на них. Вы сможете научиться говорить про себя на французском. Абсолютно все разговорные темы. Там есть обязательно русская транскрипция. Каждая фраза озвучена по-русски. Замечательная программа, которая просто позволит вам заговорить буквально за несколько минут уже по-французски. Ну что же, в описании под видео скачайте курс французского языка прямо сейчас. Ну что же, а с вами была Евгения. Au revoir, mes chers amis.